Все меньше ветеранов между нами. Бессмертный полк их принимает в строй. Над ним победы гордо реет знамя и над непокоренной страной. Направили их в роты, батареи, по эскадрильям, лодкам, кораблям, по экипажам в месте, где горели, где верили в победу и друзьям. Обнялись молодые с пожилыми. Поверьте, не хотели торопить, чтоб вы немного и за нас пожили, смогли бы петь, дышать, творить, любить. Подводники два друга закурили. Все помню, как вчера, братишка мой. Два транспорта тогда мы потопили. Нашла нас мина на пути домой. Заделать мы пробоину пытались, отсек задраить РБЖ гласил. Сознательно мы там, мой друг, остались, и с вас бы каждый так же поступил. Прижал старик к груди девчонки руку. Спасибо, что тогда меня спасла. Спасибо от детей моих и внуков, что в медсамбат родная донесла. Да помню, я тащила и рыдала, от боли стонет, ну а видеть рад. Так на себе родимых и таскала, пока не прилетел и мой снаряд. Привет, Сергеич, не узнали, видно. РГ Гроза, радистка, Таня я. Да, постарела, нет, мне не обидно. Ведь вы, ребята, вся моя семья. Как в Пруссии вели тогда разведку, лишения трудностей сплотили сильно нас. Облавы, голод, отдых очень редко, победы приближая наш час. Ты, командир, взорвал себя гранатой, позволив от погони нам уйти. С тех пор мелькали годы, дни и даты, и снова здесь сошлись наши пути. Всем смирно и равнение направо! Команда старшины всегда был строг. Он под Москвой погиб в бою кровавом. Закрыть он грудью подчиненных смог. К нам снова прибыли для службы прохождения. Прошу команду на довольствие их взять, на вещевое, продобеспечение и по 100 грамм, как прежде, выделять. Сказал под Прагой павший их комроты: ваш службы срок окончился земной, теперь у вас иные здесь заботы. Вновь прибывшим приказано встать в строй. И замер строй из молодых и старых, но вновь един, как прежде, в те года. Солдат отчаянных, веселых, смелых, бравых, друзей не предававших никогда. И встали снова по команде смирно, в портретах, фото с нами, в общий строй. Спасибо вам за годы жизни мирной. Настал и наш черед теперь с тобой. Ночи у мартеновских печей не смыкала наша родина очей. Ни ночи битву трудную вели, этот день мы приближали как могли, этот день победы.